И снова здравствуйте. Вот попала я в такой лес. Ай. Сразу смотрю, палочки вставленные. Такая вот прислоненная одна. Ладно, идем дальше. Лес мне незнакомый. То, что я увижу здесь, останется на съемке этого видео. Пока я ничего не вижу. Оглядываюсь только везде. Хожу. Вижу палочки, которые прислоненные. Вот, к примеру, одна еще. Вот. Угу. Тут вот еще, вот к этой тоже большой березе прислоненные еще две. Смотрим. Тоже интересно так. Стоят. Главное, две раз так прислонились и стоят. Так. Немножко вернусь назад, потому что вот тут я увидела. Ой, надо аккуратно идти. Вот такую сосну. Вон. И у нее сломанные две верхушки. Ну, это от непогоды, конечно, может быть. Верхушек. А вот они, верхушки, лежат. Две. Причем одна и вторая. Ну, прямо сломаны конкретно. Ну, они такие толстые. Не может быть, чтобы прям от ветра или от снега прямо так мощно все это. Ну, это только мои размышления, измышления. Лес интересный. Пойду я дальше. Смотрим. Так. Ну, сломанные ветки, это всегда видно их. Вот хочу вам продемонстрировать вот такое вот. Причем, понимаете, деревья совершенно хорошие. Но, опять же, смотрите, здесь наложена одна на дерево сосновая палка. И вот рядом с деревом еще одна. Прямо прислоненная. Ну, как бы вот так вот. Вот они прислоненные. В таком положении. Сзади меня немножечко вот опять сосна, у которой тонкая, у которой нету верхушки. В таком положении растет раздвоенная, раскоряченная. Не мешает ей там расти. Вот.
Что ж, пойду я дальше. Вот такие вот находки я нашла. Прислоненные к совершенно здоровым березам. Пойдемте дальше. Комары меня обнаружили. Начали кусать, но пока я не обрабатываюсь. Посмотрим. В общем, иду я. Такие вот у нас камни в лесу. Поэтому нужно смотреть под ноги. Лес смешанный, тут березняка очень много, но попадаются и сосны. Поэтому я сюда и приехала. Так, вот тут я обнаружила. Хорошо, что не выключилась сразу. Покажу вам вот такую ель. Вот, смотрите, как она сломана. Вот, высота, ну, как раз около 2 метров от меня. Вот такая вот высота. То есть, получается, как бы вам показать, вот кончик сломанный, и вот так вот она лежит. И довольно-таки тоже давно уже засохла. И все. Ладно. Идем дальше. Паутина везде. Блин. Смотрите, как интересно. И все они засовывают. Обязательно. Между 2 деревьями. Понятно, что это все уже сгнило. Протрухшилось все. Но факт есть факт. А березы совершенно тоже живые. Не трухлястые, как вы понимаете. Чтобы понять, что с чего ради тут все накидано. Так, ладно, пойду я вот там что-то увидела. Но опять это игра зрения, может обман зрения быть. Потому что когда подходишь, совершенно все не так, как представляется издалека. Но подойти надо. Сколько я вот таких моментов просто пропустила, потому что всегда думаешь, ерунда, ерунда. Там может быть совсем не ерунда. Угу. Ну тут так, палочка. А тут вот главное накидано. Так, еле-то так, совершенно елка-то живая еще, полуживая. Смотрите-ка, что. Она выкорчеванная вот там вот. Далеко-далеко. Она просто рухнула. Что поспособствовало этому, я не могу сказать. Вот она такая большая, вот ее конец. Она совершенно молодая, здоровая. Просто упала.
упала для чего-то. А для чего мы сейчас пойдем и посмотрим. Вот она. Я подхожу. Но прежде чем мы дойдем до туда, я хочу вам показать вот это. Она, сейчас вы скажете, это зацепилось. Да, вполне возможно. Рябина могла зацепиться, вот это. И была подведена принудительно вот к этой сосне. Зашла вот в такое странное место. Ну да, тут много сломанных берез. Но что самое интересное, что мне бросилось в глаза. Да, хорошо, понимаю, что она сломанная. Но она как бы должна упасть по всем законам природы. Но что мы видим? Вот тут две. Причем прислоненные. В отдалении две. Вот видите, да? Тоже прислоненные. Эти я вам показала. И вот, пожалуйста, одна большая тоже стоит, облокотившись на сосну. Что это значит, я не могу вам сказать. Но факт остается фактом. Пойду я вот сейчас вот туда. Там я вижу большое скопление сломанных сосен. Я вижу большое скопление ягод черники. Это обалдеть как вкусно. Ну, Чак, дай мне съесть одну ягодку. Вот. Вкуснятина. Прям под ногами тут эта черника. Ах, так, интересно. Опять чавку на камеру. Потом стыдно будет за свои съемки. Так, хорошо. Посмотрим, что тут за скопление лесное. Привет, паучок. Сидит красавец, убежал от меня. Угу. Ну вот. Ну, не знаю, для зрителя моего, наверное, и для меня, я не знаю. Тут ничего такого выдающегося нет. Ну, упали сосны и упали сосны. Не знаю. Пусть будут упавшие сосны. Потому что затащилась опять. Непонятно в какое место. Я вот собаке хочу своей дать, чтобы он спокойно у меня перешел. Так. Ну вот я одну разборку увижу. Чака, пошли. Все. Вот, молодец. Молодец. Перепрыгнул. Давайте мы посмотрим вот это дерево. Как его заложили. Угу. Его принудительно, что ли, так заложили. Либо оно само так. Что оно нагнувшееся такое. И вот так произрастает. Ну да, оно нагнулось и произрастает в таком положении. Чак, иди сюда, иди сюда. Иди сюда. Пойдем. Чак, иди сюда. Ну обойди. Умный в гору не пойдет. Иди сюда, я тебе показываю. Чак, иди сюда. Вон он, коротых. Тут можно пройти.
Наконец-то сообразил, что можно под низом идти. Так. Ну, в общем, я тут выбралась. Ничего супер-пуперского не вижу. Если только дальше чуть-чуть пройти. Так, сейчас я немножко выключусь, потому что мне надо набрызгаться. Комары все-таки меня уже достали. Простите, у меня опять пальцы в кадре. Это все из-за того, что комары. Так, тут вот так стоит. И я тут нашла чью-то нору. Под камнем, под мхом. Чак, не подходи туда. Тут кто-нибудь выскочит. Я уже слышу какие-то звуки. Стучащие. Как будто камень такой, бух. Да. Немножко я развернусь. Страшно. Чем дальше идешь, тем страшнее становится. Чак, пошли. Пошли развернемся. Тут вот тоже что-то скромное, сломанное. Все. Не, это просто куст. И на нем палочка такая висит. Лежит. Ничего такого нет. Вот там вот вставленные, смотрите. Тут надо под ногами смотреть. Сейчас покажу вот это место. Еще раз. Не еще раз, а новое место покажу. Вот это вот засунутое. И вот это вот тоже засунутое. А это причем спил. И он, наверное, кто спиливал, его просто брошенный был. Но кто-то взял за основу и подтолкнул его. Видите, да? Так-то вот, друзья мои. Наверное, буду сегодня заканчивать на этом. Сейчас пройдусь, еще погуляю. Если что-то сниму интересное, увижу, вернее, я обязательно вам его здесь продублирую в этом видео. Не прощаюсь с вами. Чака. Так, хочу вам тут доснимать. Ну, просто как бы тоже соснопад. Но он вот такой соснопад. Чак у меня чем-то заинтересовывается. Я опять увидела сосновую большую палку. Сейчас подойду, покажу вам ее. Ну, в общем, она вот так поставлена. Тоже поставлена, не упавшая вниз на землю,
а просто поставлена, прислоненная, хотя эта береза уже умерла. Ну, по крайней мере, она вот так стоит. Что с этим не сделаешь? Ладно, пойду я. Пошли, Чак, выбираться. Чак, Чак. Вот. Рябина, однако, растет. Тоже вывернутая. И вот здесь тоже все сломано. Стоят жерди в больших количествах, наклоненные на эту сосну. Там также на одной локации я так уже видела, но в более больших масштабных. А тут вот просто вот так вот стоят они, прислоненные. Сейчас посмотрим, есть у них корни или это просто принесены и воткнуты. Нет, это принесены, похоже, и воткнуты, сломанные. Стоят довольно-таки давно. Вот так вот, друзья. Все, Чак, поехали домой. Всегда раздвоенная вот такая палка прислоненная. Я на многих точках такое снимала. Такая вот. Тут тоже не смогла пройти мимо этого шедевра. Ну вот тоже. Такой вот прислонение. Тут традиция, наверное, в этом лесу. Все прислонять. Все березовое. А иначе никак, видимо. Ну и ломать, конечно, все. Тоже традиция, как и в любом лесу. Вот так вот тут, друзья мои. Ну, тут, конечно, смотреть хоть что-нибудь, каких-то жуков, пауков, гусеничек. Что-то вот я не смотрю волоски, а надо бы. А вдруг? Хожу уже, блин. 2 года снимаю. Что снимаю, для кого снимаю? Просто диковинные моменты леса. Пусть будет так. Тоже вот так просто. Непонятно что.
Ну тут вот так. Ну, по идее, тоже должно упасть. Но никак не прислоненным быть. Угу. Возле дороги всего полно. Это все может быть хоть чье. Тут тоже все сломано. Не, ну тут вообще, конечно. Вот тут вот просто вот так прислоненная, да? А вот тут маленькие веточки. Маленькие веточки вот так стоят. Прислоненные. В таком виде. Никакой полукошка. Вот это скрип, да? Заехали сейчас в лес. Совсем в другое место. Послушать музыку леса. Тук-тук.